Умови вступу до вищих навчальних закладів у цьому році для одинадцятикласників залишилися незмінними. Ребята, випускники 11 класів щоб поступити в вищі учебні заведення первого, второго, третього, четвертого руніаркідітації вони, звісно, повинні пройти зовнішнє тестування. Познайомив нас Ігор Губарів із іншим шляхом вступу до університету. Змужність получення. высшего образования у нас есть и для выпускников высшего профессионально-технического училища номер 22. Выпускники по двум специальностям – сварка и электропривод – имеют возможность также поступать на более старшие курсы в высшие учебные заведения по указанным специальностям. Хочу сказать, что ни одно училище в нашем городе такой возможности пока не имеет. На що ж тоді можуть розраховувати студенти інших технікумів? Так в основному всі коледжі імі спеціальності як механічного направлення, електричного так і спеціальності металургічного направлення. Всі мають можливість поступити на старші курси на скорочені періоди обучення. Форму навчання денно чи заочно каже Ігор Губарєв. Студенти можуть обирати за власними пріоритетами. Естественно, они могут выбрать дневную форму обучения и продолжить учебу на втором, третьем, четвертом курсе для получения образовательного уровня бакалавр. А для тех, которые поступают на заочную форму обучения, могут поступить как на второй, как на третий, так и на четвертый года обучения. Естественно, все зависит уже, чем более сокращеннее программа, тем выше будет стоимость обучения. Насколько бюджетные места реальны для обожающих объединять их? нашего учебного заведения такая возможность есть. Поэтому все, кто хорошо учились в своих учебных заведениях, именно в, в колледжах и техникумах, конечно, имеют большие шансы получить бюджетное место на дневной форме обучения на одном из факультетов нашего университета. Заочная форма освета предбачаю в основном контрактные места. Если, к примеру, эта группа, допустим, из 20 человек, то это в основном 19 – это ребята, которые учатся по контракту, один – это идет бюджет. Алена Карапыш, Сергей Кесель для новин першого Днепрозержинского.